квартиры. Не секрет, что друзья не растут в огороде. Не продашь и не купишь друзей. И поэтому я так бегу по дороге с патефоном волшебным в тележке своей. Под грустные мычания, под громкое рычание, под дружеское ржание рождается на свет большой секрет для маленькой такой компании, для скромной такой компании, огромный такой секрет. Ля-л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 я. Не секрет, что друзья – это честь. Давай, и отвага. Это верность, отвага и честь. Отвага и честь – это рыцарь и шпага. Всем глотателям шпаг никогда их не съесть. Под грустное мычание, под бодрое рычание, под дружеское ржание рождается на свет большой секрет для маленькой такой компании, для скромной такой компании, огромный такой секрет. Не секрет, что друзья в облака обожают уноситься на крыльях. Да, и YouTube-то это пропустит. Но бросаются к нам, если нас обижают. Нам на помощь бросаются даже с небес. Под грустное мычание, под бодрое рычание, под дружеское ржание рождается на свет большой секрет для маленькой такой компании, для скромной такой компании, огромный такой секрет. Не секрет, что друзья удирают в припрыжку, не хотят на цепочке сидеть. Их заставить нельзя ни за какую коврижку от безделья и скуки балдеть. Под грустное мычание, под бодрое рычание, под дружеское ржание рождается на свет большой секрет для маленькой такой компании, для скромной такой компании, огромный такой секрет. Ля-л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 я. Ну, где чур меня? Чур меня? Я должен быть сюда. Он мне понравился. Я надеюсь, меня не видно. Где чур его тихо? Да, нажрались, видите, все культурно. Да, да, мы того. Ой, мне, по-моему, печень лёгнула. Органы насморк пошел. Органы упали. Я кончил.